Крутой, да? Да вообще ты крутой. Артем, стой, там дорога. Что это у тебя? Дельфинчик, что ли? Ну чё, наконец-то, Димарик, рассказывай. Куда мы сейчас пойдем? В кафе на море. Да. Папа, полети как это велосипед. Ну. Интересно. Что, Димарик, вкусно что ли? Ты что, уже в столовой кушаешь на море? Артем, привет. Кафе. Кафе. Привет. Димарик, пока на фонтане еще. Потом уже будем на море. Ты, может, снимешь очки? Ничего не видишь, всю красоту не видишь. Привет, Артем! Фонтан там? Дядя! Да, ну ты не наступайся. Как будто там дельфины синие. Ага. Дельфины А? Хочешь здесь купнуться? Хочу. Мама, мне было 7 месяцев, я был огромный. Да, конечно. Еще фонтан, да. Спасибо, спасибо, спасибо. Пап, вон море. Да. Все совсем близко уже. Пристали, да, Димон? Что у тебя, Димарик? Сокровища.
Сокровище? Да, рак. А, что там-то, водичка что ли? Вот и все, глядите, какие интересные. А что нельзя не убирать? Он не убирает, он складывает тебе тоже. Грязно, иди в море помоем. Ого, какая клевая. Собирай, Артем, тоже. Ого, какой у тебя там песочек красивый. На вкус. Я сейчас купаться. Вон, вот что. Что это такое? Это моя яма пароход. Яма твоя? Да. Нет. Привет. это И ты тоже собираешь? Ого. Смотри, где твои ноги? Ты что, без ног, что ли? Да. Или ты их закопал? Ну-ка, вылезешь? Давай. Ох ты, молодец, молодец. Молодец, вылез, да? Сейчас как снег скопали. Что, понравился, Артем, тебе? Какие рыбешки маленькие, да? Конечно, не бойся, не бойся. Вот так делают, целуются. Ну, зацелуй, давай. Не бойся, не бойся. Ты Дим. Растюшка, иди сюда. А я Тоже пойдем. Че? Мне кажется, ну-ка надо цапнет. Вот он, спортсмен ты, что ли? Вот так Димарик отдыхает на морях. Гоп, гоп, там собачка. Ты бежишь посмотреть собачку. Пошли быстрее, скорее. Здорово, что ты? Не помещаешься сюда, да, Артем? Привет. Привет. Давай, пей.
интересные. Да, на море всегда все интересно, да? Да. Что скажем детишкам? Подписывайтесь на нас, ставьте на лайки, смотрите на серии. Да, все, пока. Пока.